Нового керівника а, Закарпатской милиции. Мы приняли решение и призначаем на эту посаду а, Сергея Николаевича Князева, а, полковника милиции. А, Сергей Николаевич, прошу до нас. Сергей Николаевич Князев а, працював на відповедальных посадах а, в Киевской области и последнее место работы а, первый заместитель Донецкой. А, Донецкого управления милиции. Работал в сложной ситуации, а, законодался наилучшим образом. И когда мы берем философию а, общей перезагрузки системы а, власти в а, Закарпатье, то а, мы советовались и с Геннадием Геннадьевичем, и с президентом, и с премьером, и пришли к пониманию, что а, Сергей Николаевич здесь будет э, органичен и сможет с вами работать, тем более, что коллектив у вас достаточно мощный, серьезный, э, хороший. И за это я благодарен Сергею Алексеевичу Шарановичу, который переходит на работу в центральный аппарат, на первого заместителя управления криминального э, уголовного розыска, то есть в новой полиции, в криминальную полицию, когда это будет и таким чином я уважаю, что вы сможете сработать. Сергей Николаевич, витаю вас. Я хочу, чтобы ваши аплодисменты перешли в дела, которые вы должны помогать губернатору. Вертикаль государственной власти, которую здесь представляет глава Государственной администрации. И вторая вертикаль ⁇ это МВД. Есть еще служба безопасности Украины. Президент принял решение о полной перезагрузке всей вертикали государственной власти. Это имеет право он, на, и он так принял решение. В той ситуации, в какой мы оказались, другого решения нет. К вам пришел не чиновник э -э, с непонятной репутацией, к вам пришел менеджер государственного управления кризисного, номер один, Геннадий Геннадьевич Москаль. Если с ним вы откровенно говорить не будете, я не знаю, с кем будете. Мы дали вам полковника, боевого, который вместе с вами э, на Востоке был. И вы сможете с ним выстроить. Я хочу и требую, чтобы вы работали плотно одной командой. Другого не дано. Кто не примет эту философию, служить не будет. У меня питание до вас. Как у вас с церемониями до бандитов с оружием? Очень просто, как на востоке. Вот я хочу, чтобы здесь такого не было. Я точно так же, как э, я хочу здесь видеть мирный трудящийся город и область. 예 폰은.